бери по масштабу. Чернильная капля на карту упала. А наше местечко зовется Едвабна. Подобных местечек по свету немало. Есть ратуша, рынок, ручей по колено. Белье на веревках знамена мереет. Тут жили счастливые порой довоенные соседи. Неважно, поляки, евреи. И памятник будет. Но как же не высечь по камню, как больно и горько бывает местечку, где больше 1500 погибло. Война-то была мировая. Все будет. Цветы, поминальные свечки. Успеет поблекнуть гранит пьедестала. Но позже окажется, в нашем местечке немецких частей вообще не стояло. Но только патруль раз в неделю заедет, а вермахт его обошел стороною. И нас убивали свои же соседи, которых считали мы близкой роднёю. Как праздничный ужин и выпит и съеден вчерашний уют многолюдного дома. И не люди эти, свои же соседи. И брошена спичка в сухую солому. Перину и шаль передать по наследству при жизни. Утраты и больше бывают. Вначале обрушилось наше соседство, а после горящая крыша сарая. А память окрепнет, а боль не ослабнет. Стареть вплоть до ветхого новым заветом. А наше местечко зовется Едвабна, Дахау, Майдан, Варшавская гетто.